Доброе утро, компания Zapkia и Вовка. Вовка, скажи привет. Всем привет. Да, Вован с нами. Ребята, что опять делаем? Почему снимаем? Снимаем лишь по одной причине. Вот у нас, сейчас я покажу вам, приехал автомобиль G4 KD двигатель. Сейчас покажу, это Sportage, это первый 2011 года, 102 тысячи пробег, один хозяин, не бит, не крашен, не мыт, не стиран, не знаете, что угодно. В общем, он приехал, как вы уже все знаете, со стуком. Даже его показывать не будем. Будем разбирать этот двигатель. Почему? Снимаем видео. Снимаем видео лишь потому, что он, как человек уже в возрасте, он считает, что гильзовать, растачивать — это бред. Масляные форсунки, кстати, тоже считает бредом. И стоял выбор: либо поставить новый мотор, который у нас есть, либо заменить блок. 2 часа тут побыл, посмотрел и решил заменить блок в сборе КДшный. Вот сейчас его, Вован, ты готов? Готов. Будем менять этот блок. Сейчас я подойду к коробочке, покажу вам блок. Потом мы, естественно, снимем двигатель, разберем его, увидим наши задиры и поставим новый блок и вернем двигателю жизнь. И человек говорит: ну, 100 тысяч он проходил, поменял блок, еще 100 тысяч отъезжу. В принципе, логика в этом есть. Так, смотрите, какая у Вовы попка. Да. Ладно. Короче, вот он, блок наш. Ну, пока ничего не видно. В общем, как снимем мы двигатель, увидим задиры, достанем наш блок, и на этом блоке мы, соответственно, соберем мотор. Вовка, на старт. Внимание. Подожди, надо время посмотреть. Сколько время? 20 минут 11. 20 минут 11. На старт. Внимание. Марш! Да. Ты обладатель самой красивой попы среди механиков 2018? Ну да. Да? Молодец. Ну что, сняли? Сняли. Что видим? Задиры. Пальцами вообще чувствуется прям очень четко. А ну-ка, прокрути, пожалуйста. Четвертый. Ну, первый, кстати, меньше всего, он нормальный. Ладно, мы уже внутрь не лезем, расменяем блок. Вот он уже лежит, ждет его. Сейчас повесим на кантователь и начнем собирать. И я вам, когда Владимир нашего подвесит, уже подойду, покручу, покажу, как он выглядит. Ну что, Вовка решил на кантователь не вешать. Собираем на столе. Вот он, наш блок. Попозже перевернем. Сейчас какая задача у нас? Задача прикрутить поддон, правильно? Потом ты будешь соединять и уже по месту, да, собирать это все. Ну, так он выглядит голый. Все, кто знает, вот он на ухе стартера есть. G4 KD и номер двигателя, ну, блока точнее. Надо будет поставить масляный насос, переставить цепи. Цепи нормальные? Да. Ну, у человека спрашивали, пробег 102 тысячи, по регламенту где-то 150-160 меняет. Он сказал, что еще 50 тысяч ему еще на 5 лет, поэтому... Что ж, каждому свое. Вот форсуночка, которая смазывает тут. Ну что, Владимир, приступаем к сборке? Да, начинаем. Сейчас низ соберешь, перевернешь, вверх снимем, покажем, да? Давай. Так, ну что, Вован, мы тебя застали опять врасплох. Как дела? Все хорошо. Что делаешь? Блок частично собран. Голова тоже. Колпачки поменены. Клапана притерты. Все хорошо. Продолжаешь сборочку, да? Ну, мы сейчас подойдем к тебе. Зазорчики вымерил. Все. Хорошо. Доброе утро. Вова наш собрал, поменял блок. Все работает. Как слышите, не стучит, правда, и не слышали, как стучал, но задиры сами видели. Все было. Привет. Блок поставили, поэтому можно приезжать, обращаться. Мы делаем гильзовку, в принципе, но я еще раз повторюсь, что человек выбрал блок. Раз выбрал, это его право. Пожелаем ему удачи. Всем пока.